Viešpatė, dėkojame tau, kad galėjom susirinkti šį vakarą čia viešpatė, kad garbinti tave, šlovinti tave, dėkoti tau, ieškoti tavo veido viešpatė, tau garbė, tau šlovė, tau gyris, tau padėka mūsų Dieve, mes šlovinam tave, mes šlovinam tave, mes garbinam tave, mes lenkiamės prieš tave. Mes aukštinam tave, mes garbinam tave, mes šlovinam ir dėkojame tavo vardui. Dėkojame tavo vardui, šloviname tavo vardą. Dėkojame tavo vardui, gyriame tavo vardą. Dėkojame tavo vardui, aukštiname tavo vardą. Dėkojame tavo vardui, giedame, giedame tavo vardui šlovę. Giedame tavo vardui padėką iš mūsų širdžių. Giedame tavo vardui gyrių, giedame tavo vardui šlovę. Giedame tavo vardui padėką iš mūsų širdžių. Giedame tau, giedame tau, giedame tavo vardui šlovę. Giedame tavo vardui gyrių. Giedame tavo vardui garbę, šlovę ir gyrių ir padėką. O, haleliuja, šloviname tave, o, mes šloviname tave, šloviname tave, šloviname tave, garbiname, šlovinkime, melskimės visi. Meldžiamės, meldžiamės tau, šloviname tave, dėkojame tau, Dieve, dėkojame tau, Dieve. Lenkiamės prieš tave, lenkiamės prieš tave. Haleliuja. Jėzau, aš tavi tikiu, savo širdį tau skiriu. Tu esi šviesa, I'm not afraid to die.
Viešpatė mūsų lūpose,
tavo vardas aukščiau visų kitų vardų. Dieve, nėra kito vardo. Jėzau, tu vienintelis, tavo vardas vienintelis. O nėra kito Dievo, kordiba šyba sikurite, ir nėra lygaus tau, ko Jėzus sikurė šyja. Halleluja, būk išaukštintas, būk pašlovintas karaliau šito vietoj. O tau visas gyris, tau visa šlovė. Halleluja, Jėzau.
mūsų lūpose, Dieve. Mes mylime Tave, dėl to atėjome čia į šį vakarą. Mes mylime Tave, Viešpatie. Mes dėkojame Tau, kad Tu mirėjai ant kryžiaus už mūsų nuodėmes. Mes dėkojame Tau, kad mūsų nuodėmes yra mums atleistos. Kad mūsų kaltes Tu atitolini nuo mūsų, Dieve. Mes dėkojame Tau, kad Tu perkėlei mus iš tamsos valdžios į savo mylimo sūnaus karalystę. Mes dėkojame Tau, Dieve, kad Tu perkėlei mus iš tamsos į šviesą, iš mirties į gyvenimą. Tu tai padarėjai. Mes dėkojame Tau. Mes dėkojame Tau, kad Tu perkėlei mus iš tamsos, iš šviesą, iš mirties į gyvenimą. O mes dėkojame Tau. Славим имя Твое, славим имя Твое, славим имя Твое, Иисус, славим имя Твое, превозносим имя Твое, поклоняемся Тебе, о, слава Тебе, Иисус, слава Тебе, Слава Тебе, Иисус. Шлове Тау, Иисус.
Благодарим Тебя. Дякуем Тебе. Я знаю, что каждый стоящий здесь, на этом месте, здесь, потому что Ты планировал. Aš žinau, kad kiekvienas čia stovi iš to vietoj dėl to, kad tu suplanavai visą tai, Viešpatie. Я благодарю тебя за твою волю. Ir aš dėkoju tau už tavo valią. За твою работу в нашей жизни. Už tavo darbą mūsų gyvenime. За твою работу в этой церкви. Už tavo darbą šitoje bažnyčioje. Мы признаем, Господь, Твое величие. Mes pripažįstam, Viešpatie, Tavo didybę. Мы признаем все то, что Ты делал в нашей жизни, в этой церкви, Mes и делаешь до сих пор. Visą tai, ką Tu jau padarėjai mūsų gyvenime, šitoj bažnyčioj, ir tai, ką Tu darai ir darysi. Благослови те, которые нету сегодня. Palaimink tuos, kurių nėra šiandien čia. Господь, Ты знаешь, Viešpatie, Tu žinai причину, priežastis. И мы просим, чтобы Ты их хранил и благослови их, Господь. Kad Tu apsaugotum juos ir palaimintum juos. Помоги нам, Господь, слышать Твой голос. Padėk, Viešpatie, mums girdėti Tavo balsą. И делать то, что Ты нам говоришь. Ir daryti tai, ką Tu mums kalbi. Мы не хотим ничего делать. Mes nenorim nieko daryti. Которое Ты не сказал. Ko Tu nepasakėjai, Viešpatie. Мы хотим делать то, что Ты говоришь. Mes norim daryti tai, ką Tu sakai. Спасибо, Иисус. Ačiū Tau, Jėzau. Amen. Amen. Сашивайте. Сейскайте, я спрашиваю. Я вас всех приветствую. Аж я все сосвякину. Имени Господа. Viešpaties vardu. Я очень рад, что я опять стою на литовской земле. Аж labai džiaugiuosi, kad vėl stoviu Lietuvos žemėje, ant Lietuvos žemės. Приятно. Malonu. Я вам говорю правду. Аж jums sakau tiesą. Такая привилегия Господь дал мне. Tokia privilegija Viešpats man davė. Да. Спасибо ему. Ačiū jam. Хорошо. Мы с вами вместе до воскресенья. Mes su jumis būsime kartu iki sekmadienio. И следующей неделе опять вместе будем. Ir kitą savaitę taip pat kartu būsim. Да. Есть что-то новое я начал. Кашка новое я проделал. Я сейчас перед собранием даю людям одну идею мотивации. Перед собранием аж добр даю жмонем только одна идея. Да. Сегодня я вам дам одну. Сегодня аж досю ты имс. И воскресенье вторая. И в секмадене будет кита идея. Мотивация это движущая сила. Мотивация это юдинанти яга. Невидимая. Ты нерегима, бет яга. Но сердце человека. И она ира жмогу сердце. Которая двигает его. И та мотивация она юдина жмогу сердце. К действию. Вейкти. Хорошо.
Значит, сегодня первая идея мотивации. Šiandieną pirma motivacijos idėja. Когда ты побеждаешь искушение, kai tu nugali pagundimus или испытание, arba išbandymus, сила этого испытания, то išbandymo jėga или искушение, arba pagundimo jėga, приложится тебе, tau yra pridedama. Вы поняли, да? Ar supratote? Искушение, iš pagundimas и испытание, ir išbandymas, это большая сила, tai didelė jėga, которая приходит, чтобы разрушить или увести человека в сторону. Kuri ateina, kad sugriautų žmogaus gyvenimą arba nuvestų žmogų iš vis į šalį. Это противодействующая сила. Tai tokia išstojanti prieš žmogų jėga. Это сила, которая противится тебе. Tai jėga, kuri priešinasi tau. Это огромная духовная сила. Tai didžiulė dvasinė jėga. Но если ты победишь, bet jeigu tu nugalėsi ją, вся эта сила, visa ta jėga, остается тебе. Pasilieka tau. Так что это вам одна идея мотивации. Tai jums viena motivacijos idėja. Чтобы вы не сдавались, kad jūs nepasiduotumėt. Ведя войну, kariaudami, kovodami, с тем, что, я не знаю, что у тебя там, su kažkuo, tai nežinau, kokia situacija tavo gyvenime yra, чтобы ты не сдавался, kad tu nepasiduotumėj. Пусть эта идея поможет тебе. Tegul ta idėja tau padeda. Выстоять. Išstovėti. Потому что все потом будет тебе. Nes viskas po to bus tau duota. Но если ты упадешь, bet jeigu tu krisi, тогда одна это искушение или испытание, tada будет, tas išbandymas ar pagundymas, будет держаться над тобою вверх. Jis nugalės tave, tarsi, ну, bus virš tavęs. Поэтому не сдавайся. Todėl nepasiduok. Огромная сила тебя ждет. Tada tavęs laukia didžiulė jėga. No. Воскресенье я вам дам вторую. Sekmadienį aš jums antrą идею papasakosiu. Кто у нас сегодня первый раз тут? Kas pas mus šiandien pirmą kartą čia? Поднимите руку, пожалуйста. Pakelkite ranką, прошу. Один человек. Vienas žmogus. Где второй? Kur antras? Кто еще первый раз? Kas dar pirmą kartą? Да? Первый раз? Первый раз? Да. Pirmą kartą, taip. Хорошо. Ну что, мы вас приветствуем. Mes jūs sveikinam. Мы очень рады, что вы пришли. Mes labai džiaugiamės, kad jūs atėjote. Вы в доме Господне. Jūs Viešpaties namuose. И пусть Бог благословит вас. Ir te Dievas jūs palaimina. Даст вам сегодня откровение. Duoda jums šiandien apreiškimą. Для вашей жизни. Jūsų gyvenimui. Хорошо. Сегодня я буду говорить на тему. Šiandien aš kalbėsiu tokia tema. Подчинение авторитету. Paklusnumas autoritetui. Эта тема необходима для нашей церкви. Šita tema yra būtina mūsų bažnyčiai. Я думаю, что необходима для любой церкви. Я думаю, что она необходима bet kuriai bažnyčiai. Для любого человека. Bet kuriam žmogui. Дорогие мои. Брангие мои. Я нахожу, что
Aš atrandu, kad люди, которые без авторитета. Kad žmonės, kurie neturi autoriteto savo gyvenime. Autoritetų. Люди, которые без наставника. Žmonės, kurie neturi vadovo savo gyvenime. Чаще всего получают урон своей жизни. Dažniausiai jie turi tokius praradimus savo gyvenime, nuostolius. Люди без хорошего наставника. Žmonės be gero vadovo. Или которые не подчиняются. Arba tie, kurie nepaklūsta vadovams. Наставнику. Vadovui. Чаще всего они стоят за многими злыми делами, которые происходят на этой земле. Dažniausiai jie тогда pradeda visokius blogus dalykus šioje žemėje. Потому что это люди, которые никого не слушают и не хотят. Tai žmonės, kurie nieko neklauso ir nenori klausyti. В Бостоне, в Америке, то, что было недавно. Neseniai tai, kas įvyko Бостоне, Amerikoje. Эти два брата. Tie du broliai. Я много раз размышлял на этим и не мог понять. Aš daug kartų mąščiau apie tai ir negalėjau suprasti. Вчера я сказал своему другу. Vakar pasakiau savo draugui. Я сказал верующим людям. Tikintiesiems žmonėms. Так трудно верить Бога. Taip sunku tikėti Dievu. По сравнению с теми, которые делают такие плохие дела. Palyginus su tai žmonėm, kurie atlieka tokius blogus dalykus. Я вам объясню. Aš jums paaiškinsiu dabar. Вы сами представьте, сколько. Jūs patys įsivaizduokit. Сколько нужно верить. Kiek reikia tikėti. Чтобы делать такое дело. Kad, убить людей. Kad atliktum tokį дalyką, nužudytum žmonės. Это надо очень большая вера. Reikalingas labai didžiulis tikėjimas. Да. А вот человек, который хочет исцеления. O štai žmogus, kuris nori išgydymo. Ему так трудно верить. Jam taip sunku tikėti. И вот я начал думать про эти два брата. Ir aš pradėjau galvoti, mąstyti apie tos du brolius. Может быть, надо будет дальше поинтересоваться, не знаю, но... Galbūt reikės daugiau pasidomėti, bet... Было ли или был ли в их жизни отец? Ar buvo jų gyvenime tėvas? Имели ли они наставник? Ar jie turėjo наставника на собою? Vadova? Много чего, что происходит плохого. Blogo vyksta. Это потому, что у людей нет наставника. Dėl to, kad žmonės neturi vadovo. Или вообще они не хотят слушать, если есть. Не хотят слушать наставника. Arba jeigu yra vadovas, tai jie išvis nenori klausyti jo. Это уже почвы для того, чтобы что угодно делать. Ну, чтобы делать что угодно. Tai jau ненормально. Pamatas там, kad gali daryti viską, ką tik нори, блого. В этой жизни. Šitame gyvenime. Успешные люди. Sėkmingi žmonės. Это люди, которые имеют на собой наставника. Tai žmonės, kurie turi virš savęs vadovą. Это люди, которые служили кому-то когда-то. Tai žmonės, kurie kažkada kažkam tarnavo. Это люди, которые слушали кого-то когда-то. Tai žmonės, kurie kažkada kažko klausė. Если ты хочешь состояться в жизни. Jeigu tu nori gyvenime klestėti, būti toks sėkmingas. Особенно молодые. Ypač jaunimas. Вам нужно иметь наставника на собой. Jums reikalingas vadovas. Потому что не все ваши желания. Nes visi, ne visi jūsų norai. Фантазии. Фантазиос. Правильно. Yra teisingi. Его почему нужен наставник. Štai kodėl reikalingas vadovas. Наставник поможет тебе поправить то, что ты хочешь делать. Vadovas jis padės tau pataisyti tai, ką tu nori daryti. Как ты это хочешь делать. Kaip tu nori tai daryti. Когда тебе это делать. Kada tau tai atlikti. Наставник это большой помощник жизни человека. Vadovas tai didelė pagalba žmogaus gyvenime. И
любое путешествие Bet kuri kelionė имеет начало. Turi pradžią. Если ты хочешь иметь успех в жизни, Если ты нори турėti sėkmę gyvenime, тебе нужно иметь наставника. Tau reikalingas vadovas. Это начало твоего путешествия. Tai yra tavo kelionės pradžia. Он всегда будет говорить твоей жизни. Jis kalbės tavo gyvenimui. Он всегда скажет тебе. Jis pasakys tau visada. Что и как надо правильно делать. Ką ir kaip reikia teisingai daryti. Это твой наставник. Tai tavo vadovas. Это человек, который даже если тебе больно говорить. Net jeigu tau skauda kažką pasakyti. Не для того, чтобы портить твое настроение. Не там, kad tau sugadintų nuotaiką. А для того, чтобы направить тебя. Vadovas gali tau pasakyti, kad tau ir, galbūt ir skauda, bet jis nori tave nukreipti. Направить тебя. Nukreipti tavo žingsnius. В церкви. Bažnyčioje. Бог поставил служителей. Dievas pastatė tarnautojus. И эти служители там для того, чтобы помочь. Ir jie yra pastatyti tam, kad padėtų. Božiemu narodu. Dievo tautai. Успевать в жизни. Tiesiog būti sėkmingiems gyvenime. Успевать в жизни. Būti sėkmingiems. Но люди, церковные люди, это самое, большинство об этом не знают, не понимают. Bet bažnyčios žmonės daugumoje, jie šito nesupranta, nežino. Твой пастор. Tavo pastorius. Это не враг. Tai ne priešas tavo. Даже если говорит тебе вещи, которые тебе не нравятся. Net jeigu tau kalba, jis kalba žodžius, kurie tau nepatinka. Главное, что чтобы это была правда. Svarbiausia, kad tai būtų tiesa. Что это была истина. Kad tai būtų tiesa. Да, если это истина. Jeigu tai tiesa. Это ради твоего успеха. Tai dėl tavo sėkmės. И не надо противиться этому. Ir dėl nereikia tam priešintis. Я повторяю. Aš pakartosiu. Дети. Vaikai. Которые без отца. Kurie neturi tėvo. Их жизнь всегда идет. Jų gyvenimas visada krypsta. Не очень хорошие, как те, которые имели или имеют отца хороший на собой. Daug blogesnė linkme, negu tų vaikų, kurie turėjo tėvą. Сегодня я хочу вам сказать. Šiandien aš noriu jums pasakyti. Что наша церковь. Kad mūsų bažnyčia. Она имеет она имеет руководство. Ji turi vadovybę. Vadovus. Для блага этой же церкви. Būtent gerovei, šitos bažnyčios gerovei. И хорошо было бы нам слушаться. Ir gerai mums paklusti tam. Руководству своей церкви. Savo bažnyčios vadovams. Это люди, которые поставлены Богом. Tai žmonės, kurie pastatyti Dievo. Нам благо, нам ваше благо. Jūsų gėriui. Братья и сестры. Broliai, sesės. Если ты хочешь быть успешным. Jeigu tu nori būti sėkmingas. Любое направление. Bet kurioj srity. Своей жизни. Savo gyvenime. Тебе нужен наставник. Tau reikalingas vadovas. Который уже знает. Kuris jau žino. Об этом. Apie tai. Сегодня я когда был в иммиграции. Шен, кей, жбу иммиграцией. Мне надо было страховаться. Мне надо застраховаться. Драудимо. И всегда я знаю одно место. Это сразу за домом иммиграции.
там всегда это, там это страховка, компания. Aš visą laiką žinau, kur ta draudimo kompanija yra, ten už migracijos pastato. И я пошел туда. Ir aš nuėjau ten. И я пришел, и их нету там уже. O jų ten nėra. А там на двери было написано, где они находятся. O ten ant durų buvo parašyta, kur jie yra. И телефон. Ir jų telefonas. И это на литовском языке. Bet lietuviškai ten buvo parašyta viskas. Я это видел. Aš tai pamačiau. Но я все равно хотел спросить. Bet vis tiek norėjau paklausti. Я там был один мужчина, я позвал его, я говорю. Ten buvo vienas vyras, aš jį pakviečiau. А где эти люди? O kur tie žmonės, sakau. И он пришел смотреть на дверь. Ir jis atėjo, pasižiūrėjo ten ant durų, kas pakabinta. И он мне сказал. Ir jis man pasakė. Что они, короче, он объяснил меня, где. Ну и paaiškino, kur. И он сказал, у тебя есть ручка. Ir sako, tu turi tušinuką. Он хотел мне написать. Jis man norėjo parašyti. А да, точно, да, название там было, какое-то название здания, он хотел мне это написать. Tikslų adresą jis norėjo man tai parašyti. А я смотрю на цифру. O žiūriu улицы, дома. И намо номерį. И мне, как бы, я считаю, что это достаточно. Ir aš pagalvojau, kad man to užtenka. Да, и то, что он мне просит ручку, меня уже не до этого. Я говорю, спасибо, спасибо, и пошел. Ir kad jis manęs paprašė to tušinuko, man jau nesvarbu buvo. Sakiau, ačiū, ačiū, jau man viskas nereikia. И я пришел к этому дому. Ir aš nuėjau prie to namo. Точная цифра. Tas tikslus numeris to namo, kur buvo užrašytas ant durų. Да, но всякий там... как-то фирмы или что bet там. Bet ten įvairios firmos. Света, большой дом, и все там написано. Didelis namas, ir ten įvairiausios фирмос. А я там это, не вижу это, как это называется, страховка, что ничего там такого не написано. Nieko panašaus į draudimo kompaniją nėra tam pastate. Я думаю, ir aš pagalvojau. И даже телефон мне, я даже не писал. Ir netgi telefono neužsirašiau. Я, значит, ходить вокруг этого дома. Pradėjau aplinkui tą namą vaikščioti. Я смотрю туда-сюда. Жюрети, там, нету шан... этой страховки. Ir nėra tos kompanijos draudimo. Я подумал, ну, вроде бы эта цифра была. Ir pagalvojau, ну, būtent tas numeris namo я buvo ну, parašytas. Я пойду ну, gerai, обратно. Vėl atgal eisiu. И посмотрю. Ir pažiūrėsiu. Что там написано, это слово, которое Koks ты хотел писать. Жодис там парашитас, курио аж не норею ушсарашит. И то, что телефон напишу. Ir ушсарашисю телефона тогда ю. И обратно я иду. Ir вел отгал гришту. И я начал петь песню. Ir прадею гедот гесме токе. Непослушный. Непоклуснос. Пострадаешь. Ну кес. Ну кентес. И пою и иду. Дайнуаю и рейну. Дайнуадамас. Пошел и записал это слово. Ну, я его тогда уж сращил это жоды. И телефон. И телефона. Пришел обратно. Грижу отгал. Я смотрю. И жюрю. Это слово есть. Это жоды сыра. И я вспоминаю этого человека, ir да. И присимену добер та жмогу, та вера. Как наставник. Kaip vadovas jisai man. Которого Бог мне дал. Kurį Dievas man siuntė. Но не послушал. Bet aš jo nepaklausiau. И мне показалось, что я уже все понял. Man pasirodė, kad aš jau viską supratau. И знаешь, и, когда я шел обратно, ir kai aš grįžau atgalios, я еще говорил себе, хотя первый kalbėjau. Раз, когда я пришел, я даже открыл и дверь, и закрыл обратно. Но я подумал, карт... что ну, здесь нету страховки, но... Но нету слова страховки. Там другое слово. Kai aš atėjau, ten netgi duris pradariau to pastato, pasižiūrėjau, ну, nėra ten tos draudimo kompanijos. И опять идя обратно, да? Ir grįždamas atgal, у меня было еще такое. Man dar toks dalykas atėjo. Надо возвратиться к началу. Reikia grįžti į pradžią. Чтобы оттуда заново начинать. Kad vėl iš naujo nuo ten, nuo tos vietos pradėti. Правильно идти. Teisingai eiti. Поэтому я пошел обратно. Todėl aš grįžau atgal. Нам нужны наставники. Mums reikalingi vadovai. Иначе очень трудно будет. Kitaip bus sunku. Особенно духовная жизнь. Ypač dvasiniame gyvenime. Что такое духовная жизнь? Kas tai yra dvasinis gyvenimas? Это жизнь, которую ты не видишь. Tai gyvenimas, kurio tu nematai. Ты не можешь видеть глазами. Tu negali matyti šitom akim. Но она и есть. Bet jis yra. Вот почему нужны наставники. Štai kodėl reikalingi vadovai. Люди, которые уже что-то вкусили, которые уже что-то пережили. Tai žmonės, kurie jau kažką pergyveno, patyrė.
Bet šiandien daugelis tikinčių žmonių. Jie taip, taip atrodo, tarsi jau viską žino. Panašiai kaip man buvo. Da. А я знаю, как молиться. А я знаю, как молиться. А я знаю там это самое еще что-то. Я знаю Библию. Знаю Библию. А мне не нужен пастор. А ему не рекалинга с пасторис. Тебе не надо на это смотреть. Тау не реки это жюреть. Тебе надо смотреть на плоды своей жизни. Тау реки жюреть и своего gyvenimo vaisius. Потому что эти теоретические знания. Todėl, kad tos teorinės žinios. Без плодов. Be vaisių. Разве тебе ничего не говорит? Арги ты тау нико не сако. Что есть много теоретических знаний. Кад ира дог теоринью жню. А плодов? О вейсей. Либо нету, либо мало. Арба ю нера, арба мажей. Разве тебе не нужен наставник? Арги тау не реке вадово, тодел. Наставник поможет тебе. Vadovas padės tau. Дойти до цели. Прийти тиксла, ики, нойти ики тиксло. Вот вы стараетесь изучать жизнь великих людей. Štai stenkitės studijuoti didžių žmonių gyvenimus. И вы найдете, что у них был кто-то, который стоял за ними. Ir jūs pamatysite, kad kad jų gyvenime buvo kažkas, kuris stovėjo už juos. Kavo ani paslušali. Kuriam jie paklusdavo. Da, da, da. Taip. Oni buli nastavniki. Jie turėjo vadovus. Oni jės nastavniki. Jie turi vadovus. Katura kak mama i papa vo i žizi. Kurie kaip mama ir tėtis jų gyvenime. Давайте откроем Бытие. Atsiverskim pradžios knygą. 39 глава. 39 skyrius. С первого стиха читаем. Nuo pirmos eilutės skaitom. Иосиф же отведен был в Египет и купил его из рук измаильтян, привезших его туда. Египтянин Потифар, царедворец фараонов, начальник телохранителей, и был Господь с Иосифом. Он был успешен в делах и жил в доме господина своего, египтянина. И увидел господин его, что Господь с ним, и что с ему, что делает Господь в руках его, дает успех. И снискал Иосиф благоволение в очах его, и служил ему. И он поставил его над домом своим, и все, что имел, отдал на руки его. И с того времени, как он поставил его над домом своим, и на всем, что имел, Господь благословил дом египтянина ради Иосифа. И было благословение Господне на всем, что имел он в доме и в поле. Juozapą nuvedė į Egiptą ir egiptietis Potifaras, faraono rūmų valdininkas, sargybos viršininkas, jį nupirko iš izmaelitų. Ir viešpats buvo su Juozapu ir jam viskas sekėsi. Jis gyveno savo valdovo egiptiečio namuose. Jo valdovas pastebėjo, kad viešpats buvo su juo ir kad visą, ką jis darė, viešpats laimino. Juozapas rado Potifaro kyse malonę. Jis tarnavo jam ir tas paskyrė jį savo namų prievaizdu ir visą pavedė jam tvarkyti. Nuo to laiko, kai jis paskyrė Juozapą prievaizdu savo namuose, viešpats laimino egiptiečio namus dėl Juozapo. Viešpaties palaima buvo ant visko, ką jis turėjo namuose ir laukuose.
Седмости, и обратила взоры на Иосифа, жена господина его, и сказала, спи со мною. Но он отказался и сказал жене господина своего, вот господин мой, не знай при мне ничего в доме, и все, что имеет, отдал в мои руки. Нет больше меня в доме сем, и он не запретил мне ничего, кроме тебя, потому что ты жена ему. Так как же сделаю я все великое зло и согрешу пред Богом? Да. По курю лейко йо валдово жмона открепи демеси Юазапа и таре сугулк су манеми, бет ис ей ацаке. Mano valdovas nieko nesirūpina ir visą, ką jis turi, atidavė į mano rankas. Šiuose namuose nėra didesnio už mane ir jis nieko man nedraudžia, išskyrus tave, nes tu esi jo žmona. Kaip tad galėčiau padaryti tokią piktadarystę ir nusidėti prieš Dievą? Egiptienė. Egiptietis. Jazyšnik. Pagonis. Bez Boga. Be Dievis. Unisvai drugih eti. Jis turėjo ten savo tos divus. Bogi, da? Divus. U nich. A Josef? O Juozapas? Izraelitien. Izraelitas. Služil Bogu živomu. Tarnavo gyvajam Dievui. Da. Iš doma, gdė Bog nazval sibie ich imenami. Bog Avramova, Jakova, Isaika. Jis iš tų namų, kur Dievas vadino save Abromo devu, Izaoko, Jokūbo devu. Ir Juozapas, būtent iš tų namų, iš tų šeimos. Bet Juozapas buvo tuo metu Egipte. Ir jis turėjo tą vadovą, viršininką virš savęs. Egiptietį. Ir jis netgi jį vadino šeimininku. Broliai sesės. Ir Bog blagosavlėjo Josefą. Ir Dievas laimino Juozapą. Da, nara būlė būtų įskazat, reikėjogi pasakyti, o čiagi viskas turi būti atvirkščiai. Juozapas turi būti nastavnikom. Juozapas turi būti viršininkas, toks valdovas. Virš to egiptiečio. No, nabarot. Bet atvirkščiai. Da, Josef slušė pod nim. Juozapas tarnavo jam. Ir Bog blagoslavlėjo. Ir Dievas laimino. Josef, Bog buvo su nim. Su Josefom. Dievas buvo su Juozapu. No, Josef buvo pačininė. Bet Juozapas buvo po autoritetu šito egiptiečio. Paklusnus buvo jam. U etavo egiptienina. Šitam egiptiečiui buvo paklusnus. Patamuose eto načala k uspiehu. Nes tai yra sėkmės pradžia. Būti pačininė. Būti po kažkieno valdžia. Josef mok gavaryt, ja mnoga znaju. Juozapas galėjo pasakyti, aš daug žinau. Sa mnoje Bog. Su manimi Dievas. Iš to služyt. Ir ką, tarnauti man. O vaše mobui ubigat atuda. Jis ten iš vis galėjo pabėgti. Pasimelsti ir pasakyti, viešpatie, saugok mane ir padėk man. Ubigat asuda. Pabėgti iš ten. Ja van gai pravo mokėta dėlat. Aš sakau tiesą, jis galėjo tai padaryti. Pavėri Boga su esesai ubigat atuda. Patikėti savo širdį Dievui ir bėgti iš ten. No, tak nedėl. Bet jis taip nedarė. Sivūne, očin baša problema. Šiandien labai didžiulė problema. U nas v etą žizį. Mums šitame gyvenime. Što nikto ne hoši pačinėsa. Kad niekas nenori paklusti. No, ničivo. Bet nieko. Jesi mūne hatim pačinėsa. Jeigu mes nenorim paklusti. No, mūj eto, to jis, mūj sami sibie vredim. Mes patys savo kenkiam. Panimaite? Suprantat? Mes sami sibie vredim. Mes patys savo kenkiam. Josef Bog bus nim. Dievas buvo su Juozapu. Atavo sto ti paslušin tvojimu pastoru ir rukavosiu serkui, ten jis znači, Bog netu s tabui. Boga netu s tabui. Dėl to, kad tu turi paklusti savo ar pastoriui, ar savo vadovybėm, tai nereiškia, kad Dievo nėra su tavim. Это не значит, ты ничего не знаешь о Библии. Ты нико не сако, как ты отсит, нико не жены о Библии. Это не значит, ты не умеешь молиться. Ты не решишь, как ты не моки мельстис. Ты все это знаешь. Ты все это жены. Но ты в подчинении. Бе ты поклуснус кашкам ты. Потому что ты понимаешь. Нес ты супранти. Что Господь. Кад Вешпац. Который благословляет тебя. Курис лаймина тебе. Под этим пастором. Под твоим пастором. Однажды. Vieną kartą on sam ypatimi tibie. Jis pats ir pakels tave.
Вот почему Йосеф не убегал. Что когда Йозапас не побегал? Изи, однажды в Германии. Вина карта в Китае. Когда я проповедовал. Кеш помог славу. Мне пришла сказать такую идею. Ман кило ментис посакити такая идея. Почему меня не верит Бога? Кодилги ман не тикети деву. Почему я это сказал? Кодила ж ты посакил? Потому что когда я прилетел туда. Нес кей аж отскридоу тен, но скридоу. Я был на самолете. Аж скридоу лектуву. А самолет был в воздухе. О лектувас было оре. И там я молился Богу. Ир тен аж мельджеуси девуй. Господь. Вешпатие. Помоги нам прилететь. Падек мумс нускристи. Хорошо. Герей. Безопасно. Gerai nuskristi, saugiai. Я молился. Aš meldžiausi. И молился. Ir meldžiausi. И верил, что Бог. Ir tikėjau, kad Dievas. Поможет нам прилететь. Padės mums nuskristi. В Германию. И в Вокетию. Безопасно. Saugiai. И мы прилетели. Ir mes atskridome. И я вышел из самолета. Ir aš išlipau iš lėktuvo. Я говорю, Господь. Сказал, Viešpatie. Спасибо. Ačiū. Что ты был с нами. Kad tu buvai su mumis. Now, когда я проповедовал. Kai aš pamokslavau ten. Почему-то мне это, я вспомнил этот момент. Aš prisiminiau tą momentą. И я говорю. Ir aš pasakiau. Если я могу верить, если я поверю Бога. Jeigu aš patikėjau Dievu. В воздухе. Оре, тикю Dievu, оре. Тогда точно на земле я его поверю. Тогда tikrai, būdamas ant žemės, aš juo tikėsiu. Если он мог хранить меня в воздухе. Jeigu jis galėjo mane saugoti ore. Тогда почему он не может меня хранить на земле? Tai kodėl jis manęs žemėje negali išsaugoti? Я к чему? Apsaugoti. Если Бог благословляет Иосифа под этим наставником. Jeigu Dievas laimino Juozapą po to tuo egiptiečio valdžia. А почему однажды это же Бог его не поднимет на этим же наставником. Kodėlgi tas pats Dievas negali pakelti virš to valdytojo? Мы такие люди, мы вообще ничего не... Мы, mes tokie žmonės. Я не знаю, мы такие... Нету слов. Нету жоди тесок посакити. Да, išsakyti как viską. Объяснить? Kaip paaiškinti? А как мы себя ведем? Kaip mes elgiamės? Мы сами задержка. Mes patys сау esam клювенис, стабдис. Своего успеха. Savo sėkmės стабдис. Потому что каждый все знает. Nes kiekvienas viską žino. Ну, на самом деле. Iš тесу. Так что тут? Taigi ką čia? Но Йосеф не вел тебя так. Bet Juozapas taip nesielgė. Он знал. Jis žinojo. Даже его господин заметил. Netgi jo šeimininkas pastebėjo. У меня есть тут одна хорошая идея. Я не хотел вам сказать, но я скажу. Viena gera idėja. Aš nenorėjau jos sakyti, bet pasakysiu. Мне так не хотели сказать. Man taip nesinorėjo jos pasakyti. Но у меня это повторяется. Bet man vis ateina ir ateina ta mintis. Так что я вам скажу. Taigi pasakysiu. Я по хитростью скажу. Aš iš gudrumo pasakysiu. Чтобы только мудрые поняли. Kad tik, gudriai pasakysiu, kad tik išmintingi suprastų. Да. Да, да. Так что послушайте. Теги, поклаусиките. Если у тебя есть богатый отец. Jeigu tu turi turtingą tėvą. Он там строит дома. Jis ten stato namus. Деньги в банке. Банке пинигу даug. Да, у него влияние. И turi didelę įtaką. А ты его дочка. O tu jo duktė. Или ты его сын. Arba sūnus. Как ты смотри бы? Kaip tu pažiūrėtum? На все это. И visą tai. Которое отец делает. И visą tai, ką tėvas daro. И на все это имущество, которое принадлежит отцу. Ir visą tos turtus. Как ты смотри бы на это? Tėvui priklauso. Kaip tu žiūrėtum į tai? Какое было бы твое представление обо всем, то, что отец делает и то, что ему принадлежит? Koks tavo būtų visas įsivaizdavimas apie tai, ką tėvas daro ir kas jam priklauso? Brangieji mano. Jeigu tu turi tėvą, который, пускай даже не богатый. Тогда ir nelabai turtingas. Но он имеет имущество. Bet jis turi kažkokią nuosavybę. И он что такое делает. Ir vis kažką daro. А ты его дочка. O tu jo duktė. И ты его сын. Tu jo sūnus.
Neužili? Nejaugi. Ты не понимаешь? Tu nesupranti. Что однажды? Kad vieną kartą. Это все останется тебе. Visa tai liks tau. А если это ты понимаешь? Jeigu tu tai supranti. Почему не помогать отцу? Kodėlgi nepadėti tėvui? Почему не быть с ним? Kodėlgi nebūti su juo? Многие люди приходят в церковь. Daugelis žmonių ateina į bažnyčią. И не понимаешь, что nesupranta, kad быть с этим пастором, būti su tuo pastoriumi, или быть с этим руководством, su tais vadovais, да, что-то будет и тоже мне со временем. Kad kažkas ir man taip pat bus duota su laiku. Я могу помогать им. Aš galiu padėti jiems. Я могу поддерживать. Aš galiu palaikyti juos. И ты как Иосиф. Ir tu kaip Juozapas. Бог даже благословляет тебе. Dievas net laimina тебе. Пока что-то придастся тебе. Kol tau po придастся to тебе. Bus perduota. И ты все равно. Ir tu vis tiek. Все равно ты спокойно себя ведет. Tu vis tiek kažkaip ramiai taip. Несмотря на то, что Господь тебе благословляет. Nežiūrint į tai, kad Viešpats tave laimina. Потому что ты понимаешь. Nes tu supranti. Что все равно. Kad vis tiek. То, что отца. Tai, kas tėvo. Это мое. Tai yra mano. Вот та помазание передавалось и передается до сих пор. Tai štai taip patepimas buvo perduodamas ir iki šiol perduodamas. Передается тем, которые служат своему наставнику. Perduodamas tiems, kurie tarnauja savo vadovams. Потому что тот понимает, что Nes jis supranta. Все равно мой отец. Kad vis tiek tai mano tėvas. Я же рядом с ним. Aš gi šalia jo. Все то, что Господь ему дает. Tai, ką Viešpats jam duoda. Все равно мое. Tai vis tiek yra mano. Потому что наши все равно это будет мне. Nes vieną kartą man tai bus. Но duota. Нет, мы будем. Bet ne, mes. Я тоже знаю. Aš taip pat žinau. Я тоже такой. Aš taip pat toks. Я тоже понимаю. Aš taip pat suprantu. И скандал. Ir tokie ginčiai. И работа не идет, как должна. Ir darbas nevyksta, kaip turėtų vykti. Йосеф. Juozapas. Как бы он ни был помазан. Koks jisai bebūtų pateptas. Как бы он ни был успешным. Koks jis bebūtų sėkmingas. Все равно он был под этим наставником. Vis tiek jis buvo po šito valdytojo. Я не слышал, чтобы Йосеф молился так. Aš negirdėjau, kad Juozapas būtų meldęsis taip. Господь. Viešpatie. Он же язычник. Jis gi pagonis. А я же твой сын. Aš gi tavo vaikas. А я же помазан тобою. Aš gi tavo pateptasis. А как это, что он язычник, а я тут его слуга? Kaip tai, jis pagonis, o aš jam tarnauju. Давай идем глубже. Gerai, einam giliau. Даже однажды. Netgi kartą. Жена его господина. Jo šeimininko žmona. Захотела с ним быть, с Иосифом. Panorėjo su Juozapu pabūti. Да, я не знал, что женщина тоже захотела быть с мужчинами. Я всегда думал, что это мужчины хотели быть с женщинами. Aš nežinojau, kad moteris, kad kažkada nori taip būti su vyru. Aš galvoju, kad tik tai vyrai šitą nori. Well, оказалось, что и тоже такой есть. Pasirodo, yra ir taip. Улыбаетесь. Шипсатеса. Я подумал, что это мальчики такие капризные. Я же говорю, что это бернюки такие капризинги. Это говорит, я хочу быть с тобой. Вот та жмона сак, аж нори будь с тобой. А это Йосеф сказал. О, Йосепас пасаке. Нет. Не. Ты жена господина моя. Ту мано шемининко жмона. Знаешь, вот быть по кем-то. Бути по кашко вальдже. Это послушание. Ты поклуснумас. Которое потом приносит большие благословения. Курис паскуй отнеша диделюс палайменимус. В жизнь человека. И жмогу из гивянима. Йосеф тоже, понимаешь, кругом испытания этому человеку. Ир Йозапы было аплинкой дидели токи жбандимай. Да, Бог благословил все через Taip, его Dievas руки. Ты, Дивас лаймино виска пер его ранкас. Он должен был возгордиться. Ис галея посидичуати то. Он этого не делал. Бет исто не даре. Он мог бы убегать оттуда. Jis galėjo pabėgti iš ten. Но он этого не делал. Bet jis to nedarė. Но испытания не заканчиваются. Bet išbandymai nesibaigė. Жена опять. Жмона его ten vėl этого gundo. Господина. Jo šeimininko žmona. А он говорит, нет, ты жена господина. Ой, сако, не, ты шеменинко жмона. Моего.
mano šeimininko. Bratai ir sestros. Broliai ir sesės. Pačinimė. Paklusnumas. Я признаю своего наставника. Aš pripažįstu savo vadovą. Я знаю. Aš žinau. Что Бог. Kad Dievas. Который хранил меня в воздухе. Kuris saugojo mane ore. Он хранит меня тоже на земле. Jis taip pat saugo mane ir žemėje. Я буду ждать. Aš lauksiu. У меня будет время тоже, я у меня будет своя жена. Aš bus laikas, aš turėsiu žmoną. Он стал касаться ей. Jis neprisilietė prie jos. Это духовный принцип. Ты двасинс принципас. Йони касаса ей. Ис не присилете при ес. Это длинная история. Ты ilgai история. А нажди. Карта. Все равно это Йосеф. Вистяк. Йозапас. Стал премьер-министром. Ис тапо ministru pirmininku. Pastika prezident. Beveik kaip prezidentas. Ni nada skandalit. Nereikia ginčtis. Всё равно то, что Бог приготовит для тебя. Vis tiek, ką Dievas tau paruošė. Да? Всё равно это сбудется. Vis tiek, tai išsipildys. Сбудется. Išsipildys. Всё равно. Vis tiek. Сбудется. Išsipildys. Думаете, что я сам мог бы что-то делать, чтобы Būsi vūnė v Lietuvė, galvojate, kad aš pats galėjau kažką padaryti, kad būčiau čia Lietuvoje, da, pats kažką sugalvoti. Ir kad būčiau pastorium čia. Ja, dumoju, aš manau, kad tik Dievas gali taip padaryti. Apie ką aš kalbu. To, tai, kad Dievas paruošė tau. Zbūdysa. Tai išsipildys. Abizatina. Būtinai. И вот такие вещи мы будем говорить здесь, чтобы мы знали эти вещи. Нам не надо ни с кем скандали, потому что... Мы не реке неком пришлевать. Все равно, сегодня мы служим под Потифаром. Мы тернаем Потифарой. А завтра мы сами... О ритой... Евангелисты. Патис. Пастори. Евангелисты и пастори. Да, пророки. Тейп, апостолы. Пророши, апаштолы. Да. Тейп. Это очень простое дело. Ты labai paprastas. Не надо вообще дергаться. Не реке тесок тейп. Вчера. Вакар. Это моя мама по жене. Mano žmonos mama. Вчера она чуть не плакала. Иной вакар вос не прадео, не верке. Да. Один друг. Общий друг. Она знает, они знают его тоже. Это один из нашей группы. Vienas iš mūsų grupės draugas. Он приехал в Беларусь в гости увидеть страну. После сколько лет уехал. Jis prieš daugelį metų išvyko iš Baltarusijos ir dabar atvažiavo aplankyti šalį. Po 16 metų. Ему так хотелось вернуться посмотреть на Минск, на Беларусь. Grįžti pasižiūrėti Baltarusiją, aplankyti Minską. И вчера мы были у... Я его взял себе туда к родителям. Ir vakar aš jį pasiėmiau pas mamos tėvus. Pa žmonos tėvus atsiprašau. Они его знают, они были очень, они знают, потому что... Я pažinojo jį, nes jis... Те годы, да, например... Tais metais, тais laikais... Когда они не хотели согласиться, чтобы я жениться на их дочке... Kai jie nenorėjo sutikti, kad aš vesčiau jų dukterį... Он один из тех, которые... Tas draugas, vienas iš tų... Поехал со мной, чтобы их уговаривать. Vienas iš tų, kurie važiavo kartu su manim, juos tiesiog perkalbėti, įtikinti juos, kad leistų. Да, потому они хорошо вспомнили это все. Todėl jie gerai prisiminė. И вчера мы с ним туда шли. Ir vakar mes su juo ėjome. И он общался с ними. Jis bendravo su tėvais. Они так были рады его видеть. Jie taip džiaugiasi jį matydami. И потом вдруг... Ir po to staiga mes meldėmės. Da, мы молились на коленях. Atsiklaupė. И потом она, мама, это, подошла ко мне. Мама priejo prie manęs, žmonos mama. Ir vos nepradėjo verkti. Jis pasakė Mozė. Я вижу, что Бог все так любит. Aš matau, kad Dievas taip myli. Он все так благословляет. Ir vis taip laimina. Он не лицемер. Jis neveidmainis. Я стою, и она говорит эти вещи. Aš stoviu ir jinai kalba tos dalykus. И она говорит эти вещи. Kalba jinai. Дорогие мои. Брангие мано. Сегодня ты как бы
smirenie. Šiandien tu kaip nuolankume. Ir kaip buvo pritiesninė. Arba kaip suvaržyme kažkokiam. A na zavtra. O rytoj. Ja vam skažu. Aš jums pasakysiu. To, što buvo prigatovi dėl to įžizė. Tai, kad Dievas paruošė tavo gyvenimui. O, žema. On sdėlėjo. Jis padarys. Я не знаю, почему нам это... Mums... Да. Даже если ты самая, будешь самая мудрая среди net, нас. Нет, если ты будешь пац шминтингяусяс мусу тарпе. Самая одарованная. Пац талентингяусяс. Самая, с которым Бог. Пац тас, который, с которым Девас. Я тебе хочу сказать... Аж норю того посакить. Все равно подожди Божьего времени. Вестек, палаук Дева лайко. Тебе понравится. Тау патекс. Тебе понравится, когда это время будет. Тау патикс, когда этот лайкас атеис. Да, тебе понравится. Тейп, тау патикс. И ты будешь очень рад. Ир ты лабай джаугсяси. Что ты ждал. Кад ты лаукей. Йосеф. Йозапас. Он даже попал в тюрьму. Ис нетги пополе и калейма. И ты думал бы, зачем, из-за чего? Бутум поголвояс, ну, кайп че дабар, дел ко? Такой Тейп. Классный парень. Токс... Šaunus vaikinas. С ним Бог. Su juo Dievas. Еще попал в тюрьму. Ir papuolė į kalėjimą. Еще был, он был там еще больше 2 лет. Ir ten prabuvo daugiau nei 2 metus. Но все это была дорога, по которой должен был идти. Buvo kelias, kuriuo jis turėjo eiti. No, это процесс. Tai procesas. Эти вещи его не разрушили. Те далека его не сугрёвы, не сунайкино. Нет, эти вещи просто утвердили его. Те далека ей тесёк и твердино. И подготовили его. Ир пароше ей. Чтобы служить. Кад галету тарнаути. На высоком уровне. Аукшту лигю. Но мы думаем, что... Нас галваем. А что тут это пастор? О, каче тас пастырюс. Ага, а что тут это... Я тоже так могу молить. Один Аш говорит, ирги, что... Аш ирги, ты, Квинас, сако. Сказал твоему пастору. Пасаке саво пастору. Я могу молиться. Аш галю мельстис. Когда я молюсь, беси убегаю. Когда я мельджуоси вельней, избегоя. Вот так говорю на языка. Ир ты калба. Каматакакуба. Балс, калбамес. Я могу. Аш галю. Да. Давайте откроем Матфея. Отсверски Мато, Евангелие. Восьмая глава. Аштунтая скирю. Это тут. Мы будем читать с 5 стиха. На пятой эйлуте скитисим. С 5 стиха. Когда же вошел Иисус в Капернаум, к нему подошел сотник и просил его: «Господи, слуга мой лежит дома в расслаблении и жестоко страдает». Иисус говорит ему: «Я приду и исцелю его». Сотник же, отвечая, сказал: «Господи, я не достоин, чтобы ты вошел под кров мой, но скажи только слово, и выздоровеет слуга мой, ибо я и подвластный человек, но имея у себя в подчинении воинов, говорю одному: пойди и идет, и другому: приди и приходит, и слуги моему: сделай то и делает». Услышался Иисус, удивился и сказал идущим за ним: «Истинно говорю вам, и в Израиле не нашел я такой веры». Jėzus, sugrįžus į Kafarnaumą, priėjo šimtininkas, maldaudamas: «Viešpatie, mano tarnas guli namie paralyžiuotas ir baisiai kankinasi». Jėzus jam tarė: «Einu ir išgydysiu jį». Šimtininkas atsakė: «Viešpatie, nesu vertas, kad užeitum po mano stogu, bet tik tark žodį ir mano tarnas pasveiks. Juk ir aš, būdamas valdinys, turiu savo pavaldžių kareivių. Sakau vienam: eik, ir jis eina. Sakau kitam: ateik, ir jis ateina. Sakau tarnui: daryk tai,
ir jis daro. Tai girdėdamas Jėzus stebėjosi ir kalbėjo einantiems iš paskos. Iš tiesų sakau jums, net Izraelyje neradau tokio tikėjimo. Žmonės, kurie nori jėgos šitame gyvenime. Žmonės, kurie nori valdžios šitame gyvenime. Žmonės, kurie nori sėkmės šitame gyvenime. Jie turi pripažinti autoritetą. Pripažinti autoritetą. Поэтому люди, многие люди, жизнь у них, да, они вообще у них голова библиотека, но ничего особого, физического благословения нету в их жизни. Но зато голова полная знаний. Daugelio žmonių galva kaip biblioteka, pilna žinių, bet fiziškai pasižiūrėjus nieko gyvenime nėra. Потому что здесь нужно проявлять принципы. Nes čia reikalinga vykdyti principus. Сегодня это я приехал, у меня осталось 2 дня и это самое. Man buvo likę 2 dienos. Закончится срок мой это вид на жительство. Ir baigėsi mano tas laikas leidimo gyventi. Только 2 дня осталось. Tik 2 dienos liko. А мне прислали письмо. Man atsiuntė raštą tokį. Еще в прошлом месяце, чтобы я пришел туда. Нет, прийти месяц, когда же отечу там, но ичу. А я подумал, я успею. Уж поговорю, ну, суспесю. Сегодня я пошел туда. Сегодня наш ноял там. И к моему удивлению. Ир ману ностабой. Я узнал, что нету номера, там заранее нужно записываться. Когда шанс, что реке уж расчити, ир там нера номера. Вы можете представить, сегодня нету места? Galite įsivaizduoti, nėra vietos. Завтра нету места. Rytoj nėra vietos. Послезавтра нету места. Poryt нėра vietos. А там дальше суббота и воскресенье. O ten toliau šeštadienis, sekmadienis. Значит, у меня срок уже все закончил. Reiškia, viskas jau mano laikas baigėsi. А вот понедельник уже все, я без этого. Ir pirmadienį jau neturiu. Нелегально живут. Jau tada nelegaliai turėsiu gyventi. Taip išeina. Я говорю, а что делать? O ką daryti? Они эта девушка говорит. Та мергайте сако. Ты можешь тут сидеть? Ту гали че сидеть? Если кто-то не придет? Gal kažkas neteis? Тогда ты можешь на их место. Тогда ту ее то жмогу света, но Я сел. Я же сидел там. Ждал. И лаукил. Да, сел и ждал. Пока я там сидел. Кол там сидел? Я понял, что мне надо некоторые вещи еще делать. Кад мане кашокус далекус даже и кетликт. Я пошел делал их. Тейп но ее и подарил ты. Что туда обратно? Вел грижел. Сел. Vėl atsėdau ir laukiu. Я пошел к первой девушке. Nuėjau pas pirmą merginą. Она зовет, а никого не идет. Jinai kviečia kažką, bet niekas neteina pasi. Это мне напоминает одну историю. Tai man primena vieną istoriją. Которую один пастор рассказал. Kurią vienas pastorius papasakojo. Годы назад, когда мы были в Варшаве. Prieš daug metų, kai mes buvom Varšuvoje. Польша. Lenkijoje. И когда мы это пастор любит шутить. Tas pastorius mėgsta juokauti. Когда мы кушали. Kai mes valgėme kartu. Он начал шутить. Jis pradėjo juokauti. Он говорит, однажды в Америке. Kartą Amerikoj. Когда он там был. Kai jis ten buvo. Он слышал такую историю. Jis girdėjo tokią istoriją. Там один человек, иммигрант. Ten vienas žmogus emigrantas. Который у него не было работы. Jis neturėjo darbo. И единственная работа, которая у него была. Vienintelis darbas, kurį jis turėjo. Это похоронить людей, когда кто-то умирает в церкви. Kažkas mirdavo, jis laidodavo to žmonės, užkasdavo. Пока такая работа у него. Kol kas toks darbas tik buvo pas jį. О, церкви, если кто-то умер в церкви. Jis, и kas žmogus miršta bažnyčioje. Он отвечает за все это. Jis atsako toliau. А потом ему платят. O po to jam sumoka. И тогда деньги. Ir tada pinigai ateidavo. И будет такое время. Ir buvo toks laikas. Никто не умирает. Ir niekas nemiršta. Никто не хотел умереть. Niekas nenorėjo mirti. Nein. Значит, если никто не умер. Кашка niekas, jeigu niekas nenumirė. Нет пинигу. Nėra pinigų.
И он похож, как я сегодня. Panašiai kaip aš šiandien. Я сижу и жду. Aš sėdžiu ir laukiu. А что вы думаете? А как вы думаете? Думаете, я там просто ждал. Говорите, когда я там попрощался, я только лаукил. Чтобы, если никто не пришел, чтобы я пошел туда. Когда никто не отеял, я шейчу там. Я только сидел и ждал. Аж только сидел и лаукил. Конечно, нет. Жена меня. Я сидел и молился. Аж сидел и мельчился. Шакари баба, кашира Господь. О, Вешпатя. Дело так, чтобы кто-то не пришел. Подарик Тейм, кашка снятит. А потом... Потом я думаю. Паскай по головою. Хорошая ли моя молитва? Ар герам она молда? Ар тейсинга? И когда такая мысль... Когда такая мысль... Когда я мочу... Тогда ж... И сижу гаду ладно. Да, потому что... Это чья-то очередь. Ты кашкано или... Может быть, не так надо молиться. Галбут не ты прике мельстис. А потом опять. Паскай вел. Но Господь, я же твой сын. Ведь аж гитава сынос. Шака баба гара баба. Так, это человек в Америке. Я же могу с Америкой. Никто не умирает. Никто не умер, что? Нету денег. Нету денег. Она же пошел к одному старику в церкви. Сеняли. Старый человек. Пожничий, пацана жмогу. Приветствую, брат. Свейка с броли. Брат, говорю, приветствую. Ну, свейка, саку я. Он говорит, это человек спрашивал это этого старика. Это же склался то сенялю. Ну, как у тебя дела? Ну, как в том рыгалы. Это старик говорит. Это сенялю, саку. Вон сатана во имя Иисуса. Экшелин, шатане, Иисус, варда. Вон сатана. Шалин, шатане. Подальше от меня, да. Толёв на маляс. Короче. Тиги. Она зовёт, никого нету. И не шоуке, никак не нойна пасе. Слава Богу. И я сказал, шлаве девы. Побежал туда. И набегал тогда. Я говорю, ir sakau, mane skazali, man pasakė, so, nieto, kad jeigu nieko nėra, ja magu padaiti, aš galiu prieiti. Skazali, nie, ja ir sako, juž, ja ne, budu aš vis tiek lauksiu to žmogaus. Ateis ta moteris. Nu gerai, sakau. Ja atuda, aš tada išėjau iš ten, na svoje miesto, atsisėdau į savo vietą išdu. Ir laukiu. Опять я слышал там другой конце зовет. Вел, говорю, китам галя там шоуке вел кашка. Никто не идет. Никас не тина. Я побежал туда. Аж набегу там. Она на меня смотрела. Там мергина пожрею. И вообще ушла туда, пошла. И ищею, посижрею, ищею. Через 10 минут. По 10 минут. Она пришла обратно. И не вел грижу. Села на свое место. Соседу и собой. И начал опять звать там. И вел, продею квести жмонес. И Господь мне говорит, ir Viešpats man sako, если ты хочешь пройти сегодня, jeigu tu nori šiandien praeiti, тебе надо быть смелым. Tau reikia būti drąsiam. Я опять встал и пошел туда. Аж вел отсекелю и наеду. Она говорит, ну что ты тут ищешь? Вот мергина, ну ко ты че ешкай? Вот такой, ну, лиса, понимаешь? Так, такая пикта. Я такой, знаешь, аж сакал, так и так. Taip ir taip. Она говорит, дай мне, я посмотрю вид на жительство. Ну, пожиūrėsiu tą leidimą gyventi. Я ей дал. Аж я ведь давил. Ладно. Ну, gerai. И начал делать. Ир продея ман пилдит виска. Злостью. Супиктуму тайп. Пиктей. Тебе в прошлом месяце. Тау реке прайта менесе. Послали письмо. А сюнтем лашка. А ты только приходи сегодня. Вот ты к шендена тени. И вне очереди. Ир бейлес. Хочешь все делать. Но река виска подарит умем. Она говорит и делает. Калба ир даро. Калба ир лашо. Да, извините, сакал, пожалуйста. Ты подляскайте, прошу. Да, я виноват. Ты пошкалтас. Да, пожалуйста. Ты, прошу. Я говорю, ну, знаешь, я священник. Аж швентикас, кунигас. Она говорит, она мне говорила. Ман. А вот интересный момент еще. Ты, идомус момент. Она говорит, когда тебе
До какого числа делать? Тау, iki kurio laiko padaryt? До пятницы или понедельника? Iki penktadienio ar iki pirmadienio? Я говорю, до пятницы. Aš sakau, iki penktadienio. Она говорит, ну как Jis это, sako, это маленький срок? Ну kaip, tai čiagi maž, ну, понедельник. Недаug dienų, nors iki pirmadienio. Я говорю, да, я священник. Aš sakau, aš... Мне приходится много ездить. Kuniga, šventikas, man tenka daug važinėti. Она говорит, хорошо. Jis sako, gerai. Ну ладно, ну, до пятницы постараться приходить посмотреть. Iki penktadienio, pasistenka ateiti ir pasižiūrėti. Я просто, понимаешь, девушка была, да, девушка. Там была мергайте. Но я Мергина. Признал, я признаю ее власть. Bet aš pripažįstu jos valdžią. Я не стал спорить там ничего. Aš ten nepradėjau ginčytis, nieko. Я согласился с тем, что она sutikau, права. Kad jinai teisi. Я извинился и не раз. Aš atsiprašiau, я вообще kartą. Подумал ей aš купить обед. Gal ей pietus nupirkti. Да. You know, я признаю ее власть. Aš pripažįstu jos valdžią. Вот когда Иисус пришел, Tik, kai Jėzus atėjo, и этот сотник подходил к нему, ir tas šimtininkas priėjo prie jo. Этот сотник признал власть Иисуса. Tas šimtininkas pripažino Jėzus valdžią. Потому что величие начинается там. Nes didybė ten prasideda. Понимаешь, маленькие люди, Maži žmonės tokie, они Я, когда я говорю маленький, я имею в виду физически. Maži, не физически турю мені, маленький. Я имею в виду сердце. Aš turiu omeny dvasiškai širdyje. You know, staraisa, nu, padnimas idėja. Stengiasi jie pakelti save kažkaip. Kažką parodyti. Nu, tokie vieši, da. Tokius dalykus stengiasi. Vyliki lūdį tak nedėlėjai. Dideli žmonės taip nesielina. Ani žinai savo miestą. Jie žino savo vietą. Ani savo rano žinai, kitu ani. Jie vis vien žino, kas jie yra. Ani savo rano žinai savo boks nimi. Jie vis vien žino, kad Dievas su jais. Ir jis, ir tam boks jau rano blagoslavyti. Dievas vis tiek palaimins. Prizna autoritet. Pripažinti autoritetą. Это ничем не делает тебя меньше. Ты нико не даро тебе мажесни. Но ты просто знаешь, что tiesiog, каждый стоит на своей позиции. Ты tiesiog žinai, kad kiekvienas stovi savo pozicijoje. И он признал авторитет Иисуса. Ir šimtininkas pripažino Jėzaus autoritetą. Он видел Иисуса. Jis matė Jėzų. Как человек. Kaip žmogus. Который имеет силу. Kaip žmogų, kuris turi jėgą. В духовном мире. Dvasiniame pasaulyje. Поэтому он пришел к нему. Todėl jis atėjo pas jį. Чтобы он исцелил его слуга. Kad jis išgydytų jo tarną. Если бы он не признал силу Иисуса. Jeigu jis nebūtų pripažinęs Jėzos jėgos. В духовном мире. Dvasiniame pasaulyje. Он бы не подошел. Jis nebūtų priėjęs prie jo. Он подошел, потому что он признал. Jis priėjo, nes pripažino. Хотя физическом мире. Nors fiziniam pasaulyje. Он сотник. Jis šimtininkas. И он работает в государстве. Ir jis dirba valstybėje. Римской империи. Romos imperijoje. Иисус не работает в Римской империи. Jėzus netarnauja ten Romos imperijoje. Иисус не имеет работы. Jėzus nedirba. Но он все равно видел, что Иисус имеет авторитет. Bet vis tiek šimtininkas matė, kad Jėzus turėjo. Он признал место Иисуса. Ir pripažino Jėzus tą vietą. Иисус говорит, я приду Тебе. Jėzus pasakė, aš ateisiu pas tave. Он говорит, не надо. Не, нереikia. Потому что я понимаю власть. Nes aš suprantu, kas tai yra valdžia. Откуда он знает? Iš kur jis tai žinojo? Он говорит, потому что я сам. Todėl, kad aš pats. Властный человек. Valdžios žmogus. И надо мною. Ir virš manęs. Тоже есть. Taip Давайте читаем этот стих. Paskaitykim tą. Восьмой стих. Aštuntą eilutę. Сотник же отвечая сказал, Господи, Я не достоин, чтобы ты вошел под кров мой, но скажи только слово и выздоровей слуга мой, ибо я и подвластный человек. Значит, я под кем-то. Знаешь, я ж по кашку, девятой лутой, саку. Вальденис. Но имея у себя в подчинении воинов. Тарю сау по вальджу каревю. Говорю одному Пойди и идет, и другому приди и приходит. Сакау венам эйк, и рис эйна. Сакау китам атейк, и рис атейна. Братья и сестры. Броли и сесес. Как хорошо. Пу Бог открыл наши глаза. Ты делас отвери мумс акис. Чтобы мы видели. Кад мяс матитумем. Как каждый стоит. Кайп кекбенас стоит. Глаза Божие. Дево кисе. Это сотник. Шта шимтенинкас. Он говорит, что я подвластный.
Jis sako, aš po valdžia. Но мне тоже люди подо мной. Bet taip pat turiu žmonių savo pavaldžių. Я говорю одному идти и идет. Aš sakau vienam eik ir jis eina. Делай то и другой он и делает. Daryk tai ir tai jis ir daro. Знаете, о чем он говорит? Žinote, apie ką jis kalba? Почему Иисус удивился его верой? Kodėl Jėzus nusistebėjo jo tikėjimu? Знаете, о чем он говорит? Žinot, ką jis kalbėjo? Он говорит, что jis kalba. Так же, как он под кем-то. Taip kaip jis po kažkieno valdžia. Но и так же, как под ним тоже есть люди. Bet taip kaip ir jis po juo taip pat yra žmonės. Которые делают то, что он говорит. Kurie daro tai, ką jis sako daryti. Так же и в духовном мире все подчиняется Иисусу. Если Иисус скажет, обязательно будет сделано. Taip ir dvasiniam pasauliu viskas paklūsta Jėzui. Jeigu Jėzus pasakys, būtinai taip ir įvyks. Так же, как он говорит кому-то и это делает. Taip kaip jis pasako kažkam ir tai tas žmogus tą daro. Он так понимает, что и так же все подчиняется Иисусу в духовном мире. Ir Jėzui viskas paklūsta dvasiniam pasaulyje. Иисус удивился. Jėzus nusistebėjo. Его понимание. Jo supratimu. Его уважение. Jo pagarba. Его принятие. Принятие Иисуса. Jo priėmimu Jėzaus. Иисус исцелил его слуга. Ir Jėzus išgydė jo tarną. Братья и сестры. Broliai ir sesės. Эта церковь будет строиться и любая организация. Šita bažnyčia ir bet kuri organizacija, jinai bus statoma. Когда люди признают духовные принципы. Statysis, kai žmonės pripažins dvasinius principus. И подчиняются этим принципам. Ir paklus tiems principams. Это Иосиф. Juozapas. Он был благословлен Богом. Jis buvo palaimintas Dievo. Но он был в подчинении. Bet jis buvo paklusnus. О чем речь идет? Apie ką eina kalba? Есть благословение. Yra palaiminimai. В подчинении. Paklusnume. Есть благословение. Yra palaiminimai. В подчинении. Paklusnume. И уважение. Ir pagarba. Того авторитета. Tam autoritetui. Который Господь поставил над тобою. Kurį Viešpats pastatė virš tavęs. Например, я так рад быть отцом своих детей. Aš taip džiaugiuosi, būdamas tėvu savo vaikų. Я для них авторитет. Aš jiems autoritetas. За то. Už tai. Я и молю за них. Aš ir meldžiuosi už juos. Я и стараюсь, чтобы у них было хорошее будущее. Aš stengiuosi, kad jie turėtų gerą ateitį. Их будущее и настоящая работа надо мною. Jų visą ateitis, visas darbas. Предо мною, не надо, а предо мною. Visi darbai, tai yra prieš mane. Я постоянно им говорю, что иди туда, не сиди там, сиди тут, делай так. Aš нуот jiems sakau, daryk tai, nesėdėk ten, tai daryk. Я как будто авторитет, так? Аж, как авторитетas, так? Но я и им служу. Bet aš taip pat jiems ir tarnauju. Давай им инструкцию. Duodamas jiems instrukciją. Объясняет. Иногда они говорят, почему. Aiškindamas. Jie klausia kartais, kodėl. Объяснить. Ir aš turiu jiems aiškinti. Авторитет. Autoritetas. Это слуга. Tai tarnas. Он служит тебе. Jis tarnauja tau. Его поэтому. Štai todėl. Мы должны и уважать друг друга. Mes turim gerbti vienas kitą. И признавать авторитет. Ir pripažinti autoritetą. Apie šią, это не значит, vėlgi, tai nereiškia, что ты меньше. Kad tu mažesnis. Или ты хуже. Ar tu blogesnis. Когда Иосиф служил, kai Juozapas tarnavo, под этим язычником, kai jis buvo po šito pasauliečio valdžia. Это не значит, что язычник был лучше Иосифа. Tai nereiškia, kad tas pagonis jis buvo geresnis už Juozapą. Когда Иосиф отказался спать с его женой. Kai Juozapas atsisakė gulėti su jo žmona. Это не значит, tai nereiškia, потому что он или она лучше Иосифа. Tai nereiškia, kad jis ar ji yra geresnė už Juozapą. Бог был с Иосифом. Dievas buvo su Juozapu. Но Иосиф знал принцип. Bet Juozapas žinojo principus. В послушание. Paklusnume. В подчинение. Savęs pavedime. Есть благословение. Yra palaiminimas. Вот то, что Иосиф знал. Štai ką Juozapas žinojo. Он это знал. Jis tai žinojo. И он это делал. Ir jis tai darė. В Германии. Vokietijoje. Много эти немцы, они берут свои жены из других стран. Daugelis vokiečių jie veda kitų šalių moteris. Да, из Азии, из Африки. Azijos, Afrikos. И однажды я узнал. И vieną kartą aš sužinojau. Потому что, ну, понимаешь, европейские женщины. Европейтес moteris.
Они мысли равны. Jos феминистės tokios. Ты что хочешь мне сказать? Ты как-то нори вам посакить? Особенно там. Ypač ten. И они их оставляют. Ir jie palieka savo vyrus. Jos palieka vyrus ir važiuoja tolyn. Tai yra, atsiprašau, tie vyrai palieka tas europietės ir važiuoja ieškoti žmonų kitur. Yes. Благословение. Yra palaiminimas. В подчинении. Paklusnume. Это не значит, ты хуже. Ты не решка, как ты благеснес. Ты просто понимаешь. Ты тесок супранте. Это духовный принцип. Это базовый принцип. Это мой муж. Ты мой вирас. Я жена. А жмона. Муж. Вирас. Жена. Жмона. Боже мой. Дорогие мои. Брангеи. Если мы так будем жить. Jeigu mes taip gyvensim. Бог так построит своё царство. Dievas pastatys savo karalystę. Что все будут признавать. Kad visi pripažins. Божью власть. Dievo valdžią. На этой земле. Šitoj žemėj. Но пока будем дерутся. Bet kol yra tas tos muštynės, tos peštynės. Понимаешь, любое время. Bet kuriuo metu. Когда ты увидишь, kai tu pamatysi, что ты лучше понимаешь, kad tu geriau supranti, что у тебя больше хорошо получается, kad tau geriau sekasi kažkas, тем более ты должен смирить себя. Tuo labiau, tuo daugiau tu turi save nusižeminti. И дай Богу возможность. Ir duoti Dievui galimybę тебе поднимать. Tave pakelti. Недавно один брат, neseniai vienas brolis, он пришел ко мне, чтобы я помолился за него. Когда я уже посмельчу. Я его знаю уже больше 7 лет. А ещё пожисту долгую не 7 лет. Он алкоголик. Есть алкоголик. Но каким-то образом. Над кашокетой буду. Он перестал пить. И снова стоя герти. Он перестал пить больше 2 лет. Jau 2 metai, kaip negeria. И потом опять начал пить. Bet pas to vėl pradėjo. И его жизнь опять. Ir jo gyvenimas vėl nusirito. Короче, не туда идет. Не ten eina gyvenimas. И поэтому он опять пришел, пришел ко мне, чтобы я помог молиться. Ir jis atėjo pas mane, kad aš padėčiau jam melstis. Я ему говорю. Aš jam sakau. Что, конечно, молиться за тебя можно. Жинома гальма мельстис уж тебя. Но у тебя есть одна проблема. Бету тури вена проблема. Он говорит, какая? Кого я сказал? Я ему сказал, это гордость. Аж посакил ям, ты ж дедумас. И он говорит. И рисако. Как это? Кип ты? Ну тебе я алкоголик. Ай, аж ге алкоголикас. А куда меня гордость? Ишь кура то с ж дедумас мания гали бути. Он очень удивился. Ты слабый настаба. Что, какая гордость может? Он говорит, что угодно может быть, но только не гордость. Кас гали быть, бетик не ждедумас, если сако. Я ему говорю. А чем сако? Или Бог через меня говорит. Арба дева спер меня им саке. Гордость это не обязательно, что ты возвысишь себя. Не бутинай, как ты стенгиси себя ишкельти, тип. Я говорю ему. А чем сако? Когда Бог тебя освободил. Кай дева с тебя ишлайсвено. Эти 2 года. Tuos 2 metus. Когда ты не выпивал. Kai tu negėrei. Что ты делал для Бога? Ką tu darei dėl Dievo? А? Где твоя благодарность Богу? Kur tavo dėkingumas Dievui? Я ему говорил. А чем сако? Ты знаешь, почему ты начал выпивать? Ты знаешь, kodėl tu vėl pradėjai gerti? А потому что ты начал видеть. Nes tu pradėjai matyti. Что ты чистый такой. Kad tu jau toks švarus. Ты такой. Ну, нормальный. Ты такой нормальный. Красивый парень. Гражусь вайкинас. А потому что он тоже начал не только пить, но и тоже гулять с женщинами. Нес, не только после пройдя герти, но и полистовать. А почему он не сказал? А кодилас не посаке? Вау! Бог меня освободил. Девас мене я такой хороший парень, нормальный, чистенький. Гярас, нормалус вайкинас. Господь. Вешпатя. Не то, что даже Господь. Не ты, как вешпатя. Он бы вообще пау на землю. Būtų kritęs geriau ant žemės. Ir būtų gulėjęs ten. Sakytų, viešpatė. Ačiū tau. Bet jis taip nedarė. Jis pradėjo su moterimi palistovauti. Argi tai neišdidumas? Aš normalus.
Он говорит, да, ты прав. Sako, taip, tu teisus. Я вообще не стал думать о Боге. Аж ишвис не пradėjau galvot apie Dievą. Я только видел, что я нормальный. Pradėjau matyt, kad aš jau normalus. Что, ой, я уже не пью. Аж jau negeriu. И начал гулять. Ir pradėjo palistuvat. O po to vėl pradėjo gerti. Smironė čelovė. Nusižeminė žmogus. Он плакал и плакал. Jis būtų verkęs ir verkęs iš džiaugsmo. И думал бы, Господь, что мне делать для тебя? Ką man padaryti dėl tavęs? Вот поэтому его здоровье укрепилось бы. Ir taip jo sveikata būtų įsitvirtinusi Dievo. Jis būtų galvojęs, Viešpatie, ты такой помиловал меня. Taip manęs pasigailėjai. Čem tipė slūžyt, paslūžyt. Tad kuo dabar tau pasitarnauti? Pakėm minė šešas būti. Kuo man dabar būti? Sto dėlą minė vse, ja vopšė jį mums kazau. Aš iš visiems pasakiau. Na etan raz. Šitą kartą. Jesi Bog tipė subadyt. Jeigu Dievas tave išlaisvins. Paprasyt tuojų pastorą. Paprašyk savo pastoriaus. Būt dvornikom v cerkvi. Kad galėtum būti kiemsargiu bažnyčiai. Ой, я чистый. Вот и ой, ой, ой женщины ходят. О, матери стен вайкшта. Это гордость. Ты жди думас. И вот поэтому ты попал в эту беду. И что ты, тудел ты попали. Почему ты не пошел к пастору? Кудел ты не ей пас пастору? И не попросил. И не попросил. Дай мне бы ашером. Дуак будь тваргдарю. Дай мне вообще что-нибудь. Дуак ман, датка. Сделать для тебя. Кашка подарить для тебя. Как, короче, любое служение дай мне. Бет, какие тарнавима, дуак ман. Но нет. Bet ne. Гордость это только Йосеф Бастуша. Išdidumas tik aukština save. Нету смирения в сердце. Нера nusižeminimo, nulankumo širdy. И ты попадешь в беду. Ir tu papuoli į bėdą. Потому что я тоже. Aš irgi. Имею дар. Turiu dovaną. Мы будем молиться Богу. Mes melsimės Dievui. Дорогие мои. Brangieji. Бог хочет каждого благословить, это правда. Dievas nori kiekvieną palaiminti, tai tiesa. Дальше, когда Иосиф был в Египте. Toliau, kai Juozapas buvo Egipte. Бог уже думал о том, чтобы его делать правителем. Dievas jau galvojo, kaip jį padaryti valdininku. Уже думал об этом. Jau galvojo apie tai. И он это делал. Ir jis padarė tai. Нам нужно оставлять свои гордости. Мы реке palikti savo išdidumus. Я не говорю, что ты пытаешься возвысить себя. Aš nesakau, kad tu stengiesi save pakelti kažkaip. Но ты тоже же не, ты же тоже не смиряешься. Bet taip pat tu ir nesižemini. Nenusižemini. Господь, помоги нам. Viešpatie, padėk mums. Būti kaip Josef. Būti kaip Juozapas. Я вижу, что Бог благословляет всё то, что я делаю через мои руки. Aš matau, kad Dievas laimina visą tai, ką aš per mano rankas, viską. Но я не подниму свою руки на своего наставника. Bet aš nepakelsiu savo rankos virš savo vadovo. Я не буду гулять с его женой. Aš neprisiliesiu prie jo žmonos. Я ему не скажу плохие слова. Aš nepasakysiu jam blogo žodžio. Потому что это Бог благословляет через мои руки, не я сам делаю. Nes tai Dievas laimina per mano rankas, ne aš pats kažką taip galiu padaryti. Я буду ждать своего времени. Aš lauksiu savo laiko. Я знаю, что искупите мой жив. Aš žinau, kad atpirkėjas mano gyvas. И обязательно у него есть планы моей жизни. Ir būtinai ir jis turi planą mano gyvenime. И в своё время. Ir savo metu. Он совершит. Jis atbaigs. Но пока. Bet kol kas. Я буду делать то, что меня просит Dievas сейчас. Aš darysiu tai, ką jis prašo mane daryti dabar. Иисус. Jėzus. Господь, что мы можем дать тебе? Viešpatie, ką mes galim duoti tau? Что мы можем дать тебе? Ką mes galim duoti tau? Столько ты делал для нас. Tu tiek padarei dėl mūsų. В этой жизни. Šitame gyvenime. Смирил себя. Nusižeminai. До креста. Iki kryžiaus.
Что такое сегодня мы знаем, которое было бы выше твоего знания? Ką mes tokio žinom, kad kas būtų aukščiau virš tavo pažinimo, Viešpatie? Для того, чтобы нам себе высить, возвысить. Kad mes galėtumėm save išaukštinti. Помоги нам, Господь. Padėk mums, Viešpatie. Признавать в первую очередь твою авторитет. Visų pirma, pripažinti tavo autoritetą. И признавать авторитет других, которые вокруг нас. Ir taip pat kitų autoritetą, kurie aplink mus yra. Принимать и уважать. Priimti ir gerbti. Чтобы ты мог строить свое царство. Kad tu galėtum statyti savo karalystę. Чтобы мы тебе не помешали. Kad mes tau netrukdytumėm. Но чтобы мы могли быть инструменты. Bet через которые ты строишь свою церковь. Bet kad galėtumėm būti instrumentai, per kuriuos tu statai savo bažnyčią. Мы благодарим тебя. Mes dėkojame tau. Мы верим в тебя. Mes tikim tavim. Что ты построишь эту церковь. Kad tu pastatysi šitą bažnyčią. Что ты доведёшь дела, которые ты начал до конца. Kad tu užbaigsi tos darbus, kuriuos pradėjai iki galo. И мы этому рады. Ir mes džiaugiamės tuo. Благослови наши сердца. Palaimink mūsų širdis. Благослови наши мышления. Palaimink mūsų mąstymą. И дай нам иметь терпение. Ir duok mums turėti kantrybės. Зная, что ты не пройдешь мимо никого. Žinant, kad tu nepraeisi pro šalį. Мы не хотим препятствовать тебе. Mes nenorim kliudyti tau. Служить этому миру. Tarnauti šitam pasauliui. Иисус. Jėzau. Иисус. Ты нужен нам. Tu mums reikalingas. Прости нам. Atleisk mums. Karabashida baba. Kisha kariba bo sharabata kishira baba. Мы хотим сокрушаться перед тобой, Господь. Mes norim sudužti prieš tave, Viešpatie. Сокрушаться. Sudužti. Сокрушаться перед тобой. Sudužti prieš tave. Аллилуйя тебе. Аллилуйя тебе. Мы хотим Твое присутствие. Mes norim Tavo buvimo. Мы хотим Твой Дух Святой. Tavo buvimo Šventoji Dvasi. Чтобы Дух Святой наполнял наши сердца. Kad Šventoji Dvasi pripildytų mūsų širdis. Наполни наши сердца миром Твоим. Pripildyk mūsų širdis savo ramybę. Господь. Viešpatie. Слава тебе. Шлове тау. Дай нам правильно понимать духовные вещи. Дуа кому тесингай супрасти двазинюс далекус. Кида мабошила баба. Каши нуждается в тебе. Кекве нам рике тавяс. Мы приходим сюда, потому что мы нуждаемся в тебе. Мяс атинам ченес мумс рике тавяс. Ты очень нужен нам, Господь. Ту мумс лабай рекалингас, Вешпатие. Мы ничто без тебя. Mes esam niekas be tavęs. На самом деле, Господь. Iš tiesų, Viešpatie. Мы как пар проходящий. Mes kaip garas, kuris išnyksta. Сегодня мы есть, завтра может и не быть. Šiandien mes esam, rytoj gali ir nebūti mūsų. Если нам возгордиться или гордиться, Господь, только тобою. Jeigu mums
didžiuotis ir girtis Viešpatie, tai tik tavim. То что Господь, то что ты выбрал нас. Ты как ты нас посеренкай. Ты избрал нас. Ты ищеренкай нас. Своей кровью. Саво кровью. Спасибо. А что? И это Господь уже сокровище для нас. Это Вешпатие, это брангенибе. То что наши имена записаны в книге жизни. Ты как мусу варде жащите гивенемо книгу. Это уже большое сокровище. Ты диджулис лобис мумс. Это уже большое богатство. Didžiuliai turtai, Viešpatie. Pamagi na lubit i vlubista v tibie. Padėk mums mylėti, įsimylėti į tave. Priznavatų į avtoritet. Pripažinti tavo autoritetą. Kak eto dėl sotnik. Kaip taip darė šimtininkas. I eto sotnik sam bu v počitnini drugim. Ir ta šimtininkas buvo pavaldus kitiems. Pamagi nam, Gospod. Padėk mums, Viešpatie. Не только быть подчиненным тебе. Не tik būti pavaldžiam tau. Но и тем, которые ты поставил. Bet ir tiems, kuriuos tu pastatei virš mūsų. Для нашего роста и благословения. Mūsų augimui ir palaiminimui. Спасибо, Господь. Ačiū tau, Viešpatie. Спасибо, Господь. Ačiū tau, Viešpatie. Я молюсь за твою церковь. Aš meldžiuosi už tavo bažnyčią. Я очень прошу, чтобы. Aš labai prašau. Твоё царство. Kad tavo karalystė. Твоя церковь. Tavo bažnyčia. Imira успех. Turėtų sėkmę. Imira успех. Turėtų sėkmę. Духом святым. Šventąją dvasią. Чтобы здесь был купание. Kad čia būtų. Купание исцеления. Pilna išgydymų. Купание радости и мира. Pilna džiaugsmo ir ramybės. Чтобы здесь люди. Kad čia žmonės. Встречались с тобой. Susitiktų su tavimi. Имели радость. Ir turėtų džiaugsmą. Потому что ты здесь. Nes tu čia. Kanda brošara babashira. Спасибо, Господь. Ačiū tau, Viešpatie. Ni nam tibie, Господь. Ne mums, o tau. Ni nam a tibie. Ne mums, o tau. Спасибо. Ačiū. Спасибо. Ačiū. Мы очень любим тебя. Нас любим и любим. Ты очень дорог для нас. То есть мы слабый брангос. Ты есть всё для нас. То есть мы свискас. О, Господь. Вешпать. Благодарю тебя. Дякую тау. Благодарю тебя. Дякую тау. Не оставь нас. Не полег мус. Не оставь нас, Господь. Не полег мус, Вешпать. Будь с нами. Бог с нами. Господь. Вешпать. Будь с нами. Бог с нами. Būk su mumis. Būk su mumis. Būk visada rėdom. Būk visada šalia. Būk visada naši nadėždai. Būk visada mūsų viltimi. Naši ukriplėnė. Mūsų stiprybė. Naši tvėdinė. Mūsų tvirtovė. Naša skala. Mūsų uola. Spasiba, Jėzus. Ačiū tau, Viešpatie, Jėzau. Spasiba, Gospod. Ačiū tau, Viešpatie. Spasiba. Ačiū tau. Spasiba. Дух Святой, послужи нам. Святой Двасе, патернаук мумс. Послужи каждому. Патернаук кеквенам. Посети каждого. Апланки кеквена. Прикоснись к каждому. Приселеск при кеквену. Спасибо. Ачу тау. Амин. Амин. Это я не знаю, как вы, но не знаю, как вы. Be Jėzaus nėra gyvenimo, brangieji. Be Jėzaus nėra gyvenimo, brangieji. Я думаю, что вы это знаете. Aš galvoju, kad jūs tai žinote. Например. Pavyzdžiui. Старайтесь сейчас видеть. Stenkite.